Если хочешь увидеть истинное лицо человека, то посмотри, как он относится к людям, в которых он не нуждается. То есть люди, в которых он не нуждается, как он к ним относится. Если он относится к ним бережно, уважительно и так, как будто он нуждается в них, то значит, что он благодарный человек. А неблагодарный человек никогда не относится к людям, которые ему не нужны, и в них нету пользы для него, хорошо не относится к ним. Он только относится к людям, в которых видит выгоду хорошо.